А где Да он удрал же, ну я Ты обойтись. Привет. Здорово.

под прямым прицелом сепаратистов, Это очень тяжело. Накрывали градами, ураганами. У них оружия очень много. За это время, конечно, думок плохих я не допускала. Я знала, что все будет хорошо, что ребята вернутся и все будет так. Потому что мы их ждем, мы их сильно ждали. Мы их любим. Они защищали нас и чувствовали, наверное, это. Связь была. Практически сразу, сразу сын позвонил, как только их вывели оттуда. Поэтому успокоились мы все, с друг дружку перезвонили на все телефоны, у кого были, э, другим родителям. Ну вот. И ждали. Спасибо Богу, что все так обошлось. Выходили с боями? Маме сразу позвонили после выхода, что сказали. Маме позвонили, что все хорошо. Сказала, что Marlata mı söyleyeyim? Şaş, Вернулися, мій чоловік не повернувся. Він був ранений, повезли, відвезли, а куди відвезли? Ніхто нічого не, не знає. Чи не хоче знати. І що сказав Памандор? Все добре, будемо шукати, не переживайте. Пробакши не стежить. Далі війни і фактично правотичного відходу військових частин із котла ми пряма відкрита дорога, шлюз будь-який до артемівського. В цих умовах розрізнені групи і батальйони. І бригади відступали кожен нам своїм командиром, але в цілому вся операція була абсолютно хаотична. І підтвердженням цього було видно по артеміюсь. Де, фактично хаотично що було велике скупчення військових, звідти вже відправляли ранених на Дніпропетровськ, на Харків, різні районні лікарні, те, що я бачив особисто. І розмовляючи із керівником сектору, військовим, я ж річ, що всі трималися. Мужні, але втрат дуже багато. І саме є якби в цьому доволі, що в принципі наука, в моєму розумінні, розмовляючи з військовими, Багатьма військових можна було цей котел, який був Дебальцівський, уникнути ще два-три місяці на бачивши це все, ще раз переконуєшся в тому, що рішення, які ми приймаємо на рівні області, повинні бути більш ще радикальними щодо оборони території. Ми всі різними потягів. то, как смог сориентироваться, так, и, так и выходил. то какую карту нашел, то какие там, еще какие-то ориентиры были, так, и, так и выходили. Когда вы получили приказ отходить? В вечернее время меня вызвал комбат и сказал, что принято такое решение, будем, будем собираться. Боялись, боялись, что будет паника, элементы ее. На, на самом деле ситуация была сложная, но выдержали. Выдержали без паники, отошли организованно, по крайней мере, до того момента, когда, когда началась неразбериха. Отсутствие четкого руководства, к сожалению, было, без, было, это вот в некоторой степени внесло эти элементы, элементы беспорядка. Скажите, а как вначале, когда еще ситуация была, не критическая, как вам относились местные? Что, ну, вообще... Мы приехали сразу на второй день, она была критическая уже. То есть место там местное было очень мало, они выходили из домов очень редко, потому что само, само Чернохина тоже наполовину разрушено. И состояние, там, говорю, вся инфраструктура разрушена, и состояние самого села, это я уже говорил, на грани гуманитарных вес. Под ногами на дороге к зоне к нашему к лагерю валялись трупы, никто не занимался ни уборкой. Также приходили местные. Там большое количество трупов находилось в домах, люди умирали. Ну, это зима пока, оно еще пока не чувствуется. Что будет сейчас, я не знаю. Постоянно про местных жителей, говорите Там непонятно, не чьи-то трупы были. И местных, и, и боевиков, видимо, и всех, и всех подряд. Ну, своих то свои-то, мы знаем, наших не было. И военные своих тоже собирают собирают поэтому.